Снова здравствуйте! Сегодня у нас Sportage рестайлинг G4NA. Пробег 100 тысяч. Известная причина, проблема вернее, задиры. Застучал. Опять-таки помаленьку, потихоньку, больше. Естественно, вот данные моторы мы советуем. Начал стучать автомобиль, как можно быстрее делать наши моторы, так как вот эти задиры, они начинают прогрессировать. И расточкой потом уже не уходит, только гильзовка. А гильзовка крайне нежелательна на наших моторах. Поэтому начал постукивать мотор. Лучше сразу сделать, чтобы не было никаких головников, проблем, удорожания и тому подобное. Так, ну что, сейчас мы будем это дело все разбирать, смотреть навесное, как себя чувствует помпа, генератор, ремень. В принципе, из навесного-то немного у нас гура нет, роликов так многочисленных нет, как сделано на КД моторе. И, в принципе, цепь в каком состоянии, распредвалы, ну, полностью диагностику, полностью дефектовку автомобиля, мотора делаем, да. И после этого принимаем решение, что нужно менять, что нужно делать, а что не надо менять. Еще раз говорю, все подряд менять, это прямо смерти подобно. Многие люди пишут, типа, вот почему вкладыши не меняете. Не вопрос, клиенты приезжают, если хотят новые вкладыши, мы зажимаем старые, зажимаем новые одну шейку, показываем, в чем разница, какие зазоры на новых вкладышах. И если клиент хочет поставить вот край делов новые вкладыши, естественно, 8-9 соток мы не будем собирать на зазорах. Мы тогда будем шлифовать 0,25 и ставить новые вкладыши, если уж настолько вот большое желание поставить их новыми. Но опять-таки говорю, большинство случаев вкладыши не изнашивают. То есть правильная замена масла, хорошее масло, и в принципе все будет хорошо с ними. Далее, по поводу вязкости, еще раз говорю, я советую не только по вязкости заливать масла, там 5.30, 5.20, зима 0.30, но и по допускам. Обязательно сверяйте допуски, какие прописаны заводом-изготовителем, не нашими официальными дилерами, которые сами книжки печатают, а именно завод-изготовитель. И те масла только заливать. Так, давайте послушаем снаружи, как он работает. Вот так это, в принципе, все снаружи выглядит дело. Ну что, давайте сейчас будем глушить и приступим к разборке автомобиля. Навесное снято. По помпе, ремню вопросов никаких нет. Генератор тоже не шумит, ничего. Мотор внутри, в принципе, довольно-таки чистый. Масло Mobil 1, Mobil Super. Использовалось. Нареканий вроде по отложению лака не вижу. Далее цепь натянута. Натяжитель вышел там совсем мало, незначительно. Тут зубьев нет, не посчитать, сколько он вышел, ну, процентов 20, не больше. Естественно, менять мы не будем. Меняется только натяжитель, он одноразовый. То есть, раз выщелкнулся, все, потом выкидывайте и больше его не ставьте, иначе цепь проскочит. А если цепь проскочит, клапана загнет, поэтому вещь не дешевая, не надо на этом экономить. Ставьте только оригинал, чтобы не было проблем. И то потом надо будет прокачивать систему, покажем потом это все дело, дабы избежать проскока цепи. Конечно, говнонатяжитель, говносистема вот эта вот вся, мне не особо нравится. Так, далее. Клиент жаловался то, что радиатор печки забивает, часто раз в год моет. Ну, скорее всего, был использован неправильно антифриз. И вот видите, да, вот эти вот отложения, что на помпе, что здесь непонятные. Естественно, его будут забивать. Вот так это все выглядит. Соты маленькие, тонкие в радиаторе печки, и поэтому забивают его первым делом. Так, ну что, сейчас снимаем цепь, снимаем распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим цилиндры, работаем дальше. ГБЦ снято у нас. Так, ну вот они, последствия этого антифриза выпало. Естественно, будет печку забивать вот это вот шлаком вот таким вот, скажем так. Так, первый цилиндр. Ну, задран больше всего у нас в данном случае четвертый цилиндр. Второй, третий, такие. Ой. Раз. Раз. Вот так вот это дело все выглядит у нас. Так, ну что, по антифризу, кстати, тут такое ощущение, что даже красный был залитый, что ли, в свое время. Непонятно. Все это дело. Так, ну что, сейчас снимаем блок, достаем, разбираем, смотрим на коленвал. Шатуны это вкладыши корректива 100% будем менять, ставить красные, если они здесь уже не стоят, потому что пару спортейжев, именно спортейжев встречали, что красные вкладыши стоят. Ну, это было всего лишь парочку. Возможно, и здесь видно будет, но, скорее всего, будем ставить сами уже новые красные вкладыши. Так,
промежуток отвернутый, сейчас надо будет только отодвинуть его. В принципе, осталось у нас 3 болта крепления блока и достаем его. Работаем дальше. Разобрали наши G4 ANA Sportage. Так, начнем давайте с блока. Первое. Почему забивала печку? Ну, еще раз говорю, был залит неправильный антифриз. Вот это вот все дело. Естественно, мы пробуем сейчас эту химию все отмыть, но я так думаю, что до конца это все не уберется, потому что это прямо накипь. Это прям конкретная накипь. Попробуем вручную химию и потом еще в автомат закинем, помоем. Что из этого выйдет, посмотрим. Далее, по поверхности блок ровный, ни провалов, ничего нет. Вот прям ни сотка не лезет. Вообще. То есть он абсолютно ровный. Перегревов не было. Значится, если были бы перегревы, то есть, ну, это просто уже сопоставляя факты. Если был неправильный антифриз залит, может мало, там что-то еще было. Нет, мотор не грелся, то есть блок абсолютно ровный, головка тоже. Далее, под цилиндром первый, второй, как нам показать-то? Третий, то есть абсолютно идентично с каждой стороны все это дело. И четвертый самый большой. И с рабочей, и с нерабочей стороны. То есть, еще раз говорю, наша версия такова, этих задиров. Малый зазор между поршнями и гильзой, то есть 1,5-2 сотки. Естественно, в минусовую температуру поршень прогревается гораздо быстрее, чем гильза расширяется, ему деваться совсем некуда. То есть, и происходит вот этого дела и тут прихваты. То есть, его начинает просто-напросто драть. Драть начинает, когда тефлон снашивает. Поэтому еще раз говорю, ну, по поводу форсунок. Вы ставите форсунки, избыток масла на стенках цилиндра хорошо, но опять-таки кольца залегать будет быстрее гораздо. То есть будет расход масла. Кто-то скажет, да, это не критично доливать там литр там, на 5000. Ну, литр на 5000, а потом как пойдет, поедет. Он на улице стоит автомобиль, сейчас будем загонять там расход масла, что-то вообще... Конь прямо измерить невозможно, такое ощущение, там литр на 500 километров. Ну, естественно, люди не захотят доливать литр на 500 километров, то есть это просто невыгодно будет. Это сколько же надо будет денег-то на масло. Так, далее. Масло, нам кажется, заливалось здесь все-таки не по допускам, неправильное, не хорошее. Ну, вот оно все горело, это все дело, просто выгорало. По вкладышам. Ну, даже группа не сносилась. Еще раз говорю, для чего их меняют люди, я понять не могу. Для галочки, чтобы было красиво, поставили новый вкладыш, ну окей. Еще раз говорю, кто хочет новый вкладыш, то вам ставит там новый вкладыш, попросите, чтобы зажали одну шейку старых, одну новых. И замерьте нутромером, просто посмотрите разницу. И вы все поймете, почему мы не советуем менять вкладыши. Меняете, тогда точите в 0,25. И все будет хорошо. Кто-то говорит, 0,25 вкладыши, шлифованные валы вообще не ходят. Так, естественно, они не ходят, потому что люди, я очень часто... Слышу такое, когда вал привожу, очень много слесарей, мотористов, там, не знаю, привозят вал, говорят, шлифуем в 0,25, в 0,5, в 0,75. Они не дают конкретные размеры, они говорят, в 0,25 размер, а когда зажимаешь вкладыши 0,25, там дырка может быть не 0,25, да, размер ремонтный, а может быть 0,28, 0,29, 0,21, то есть не угадаешь. Естественно, он не будет ходить, когда там его либо зажмет, либо там зазоры будет десятка, куда он там будет ходить? Не будет, там потеря давления будет, либо прихват будет, он заклинит, застучит. Вот и все. Вот поэтому только они исключительно не ходят. А если правильно шлифануть вал в размер, чтобы было там 3 сотки зазора на вкладышах, он будет ходить как новый, как с завода. Потому что будут правильные зазоры. Вы не снимаете с него там 1,5 мм, чтобы это влияло как-то на толщину, чтобы он там треснул. Да нет, это бред. Новые коленвалы тоже могут треснуть. Кто владеет ландроверами, дизелями 3-литровыми, тут, наверное, поймет меня. Они часто трескаются, и новые, без росточек, без шлифовок, без всего. То же самое китайские коленвалы берут на КЕ моторы, трескаются, не шлифованные, ничего нового. Поэтому не надо говорить, что шлифованный коленвал треснет. Да ничего не треснет. Миллионы моторов-то переделаны, и все они ездят. Далее, по поршневой кольца у нас вот в таком состоянии. Еще раз говорю, масло тут, конечно, было печально. Ну и, скорее всего, меняли его не совсем по допускам, скажем так. Не в 7000, а тут, наверное, 1000. Ну, гораздо позже меняли, скажем так. Поршень, естественно, вот так вот выглядит. Потому что она горела. Вот тут весь мотор так выглядит. Форсунки его тут особо не помогли. Еще раз говорю, вот этих вот прорезей хватает для избытка масла. Здесь вообще за глаза, куда тут еще форсунки ставят, не понимаю. Кто-то говорит, что палец примерзает, поэтому начинает драть. Когда выпрессовываешь старые
поршень, если бы драло палец примерзал, то были бы точно такие же вот следы на поршне, задирах. Тут ничего нету, поршень идеальный. Поэтому теория примерзания пальца, это, конечно, сказка еще та. Вот у нас 4-й цилиндр. Вот так вот он выглядит. Задрано все. Колечки. Ну, здесь, кстати, получше выглядят, чем на каком это у нас? На 3-м. На 3-м похуже они на вид. Это у нас 1-й. Ну, 1-й тоже так себе. В общем, по вкладышам шатунные, как и предполагалось, только один стоит с тефлоном, поэтому будем менять комплект. Ставить с тефлоном вверх и низ. Коренные мы не трогаем вкладыши. Ну и в принципе все. Поршневая, вкладыши шатунные, прокладки, росточка блока, натяжитель цепи ГРМ. И в принципе все. Сейчас головку разберем, посмотрим, в каком состоянии клапана выпускные, и будем собирать автомобиль. Тут ничего такого криминального нет в данном случае. На этом пока заканчиваем. На заводы, в моторные, отмывать и подготовка к сборке. Пока, до свидания. Так, ну что, пришло время собирать у нас Sportage. Блок расточен, задиры ушли. Все хорошо, скажем так. Никаких проблем нету, слава богу, гильзовать его не пришлось. Поршня у нас Тейкин, кольца НПР. То есть нам вот эти ударные кольца нравятся даже больше, чем автовелтовские. Прям, на наш взгляд, отличный вариант. По жесткости, то есть когда вот это вот сжимаешь, смотришь оригинал, автовелт и вот эти вот прямо самые такие внушают доверие, скажем так. Сейчас будем проверять тепловые взоры на них. Перепрессовывать поршневую. Поршневая у нас все 4 поршня одинаковая. Сотка в сотку. Оп. Ну ладно, потом достанем все это дело. Такие вот поршня. Так, напоминаю, 4-5 соток между поршнями и гильзой. 3 десятки в кольцах на данном моторе. Накипь пытались, конечно, убрать. Что могли, убрали, пошкрябали, но она даже химией не берется. Это надо просто время. И хороший антифриз, и менять его, походу, чаще, потому что, ну, естественно, как-то отмылась она, но все же там куски-то маленькие остались. Не убирается. Вот последствия неправильного, плохого антифриза. Это недолгая замена, вот этот именно неправильный антифриз. Залили, и вот такая вот ерунда случилась. Так, ну что, сейчас перепрессовываем поршневую, укладываем коленвал, запрессовываем поршневую. Вкладыши шатунные напоминают расслойные, 0,05 с тефлоном, на конце 0,05 и верх и низ будет. Ну и в принципе все. Будем собирать автомобиль. Давайте будем приступать к работе. Так, ну что, блок у нас установлен на автомобиль. Промежуток сзади привернутый, чтобы потом не лезьте. Кто-то хотел посмотреть, как выглядит 4 сотки. Вот так это выглядит. Ничего нигде не болтается. Поверхность обезжирена, готова к установке. Здесь больше делать, в принципе, ничего не надо. Сейчас кладем прокладку и все. Прокладка у нас вот оригинал, естественно. Как отличить оригинал, нет оригинала? Во-первых, так, блин, ладно, сейчас еще протирать ее будем. Вот эти вот края герметика, они должны домазаны быть до конца. На подделке они чуть-чуть, там буквально полсантиметра до края не доходят. Второе, это, естественно, сам материал, он такой матовый, шершавый. Подделка это будет глянец и гладенький, то есть просто краска не нанесена. И сам металл, то есть на подделке он более такой тонкий. И звуки издает такие, а этот нет, он довольно плотный материал, железо толстенькое, и он не гнется, как паразит, скажем так. Вот и все. Так, ну что, прокладку мы пока положим, сейчас это все дело. По головке то же самое, все очищено, обезжирено, поверхность ровная. Вот эти вот большие моменты, это, скажем так, на тех местах, где прокладка не прилегает. Антифризом начинала подъедать этим, скажем так, плохим. Никаким образом он не влияет на, скажем так, герметичность. Это между тосольными каналами, ничего страшного там нет. Все значимые места в отличном состоянии, ни прогибов, ничего нигде нету. Так, клапана притерты, сальники заменены. Сразу стоит коллектор, отвернули, скажем так, чтобы она маленько имела люфт. А то, если затянуто, ставить начинаешь, но упираются блоки, возможно, головка не протягивается в вот этих вот местах, в край будет бежать, поэтому ослабляйте. Далее кожу. Когда отворачивали этот болт, он загнивший был, поставили уже новый болт и шайбу толстую, чтобы держала нормально. Болты синей смазкой, мобиловской сейчас будем мазать, прокладку брызгать клеем, по краям герметиком. Ну, в принципе, все как обычно. И начнем протяжку ГБЦ. Так, давайте работать дальше. Ставим головку.
ГБЦ установлено, протянуто, цепь тоже установлена, все естественно по меткам. Натяжитель у нас новый, а сама цепь с башмаками старая, к ней вопросов никаких нету. Практически не вытянута. Свечи вывернули, чтобы мотор вращать, когда бублик приворачивать будем без усилия, иначе возможен проскок цепи. Обязательно свечи выворачивайте со всеми манипуляциями, когда делаете с мотором. Помимо того, надо будет еще делать прокачку, систему смазки, это потом покажем. Так, здесь у нас все обезжирено, стыки намазаны герметиком, крышка тоже вся обезжирена, колечки новые, сальник у нас новый стоит. Так, сейчас ставим переднюю крышку, клапанная крышка, и в принципе осталось не так уж и много все это дело до конца дособирать и запускать. Работаем дальше. Собрали полностью автомобиль, залили масло, залили антифриз. Сейчас будем прокачивать систему смазки, как это делается. Свечи вывернуты, форсунки оцеплены, датчик коленвала оцеплены. Сейчас будем масляный фильтр, кстати, сейчас проверим. Отвернутый должен быть. Ага. Приотвернутый масляный фильтр. Сейчас будем делать 3-4 оборота мотором, стартером, пока не побежит масло с масляного фильтра. Так, ключи в кармане. Оп, отдельный. Так, ну что, пробуем проворачивать. Так. Раз, парковка. Климат офф. Так, что, готов? Ключ со шкива убраны? Да. Все, смотри. Так, поехали. Раз. Два. Побежала, даже за 2 раза побежала. Сейчас затягиваем масляный фильтр. И делаем еще обороты 3-4 стартером, чтобы погасла лампочка давления масла. Раз. Два. 3. Вот, где-то здесь уже на подходе. Оп. И совсем другой звук мотора. Сейчас собираем все до конца и будем запускать. Ну все, теперь все готово к первому запуску. Можно не опасаться проворота цепи. Все собрано обратно. Так, что хотелось сказать. Ремонт вышел в районе 85 тысяч под ключ. Далее обкатка мотора 3000 километров, не более 3000 оборотов. От 200 до 500 километров проедут, нужно будет делать первую замену масла. А потом не реже, чем раз в 7 тысяч. Зимой можно и почаще. Чем больше прогревов, тем чаще масло меняйте. То есть достаете щуп, посмотрите, если она уж сильно критично грязная, то замените, дабы избежать залегания колец, скажем так. Кольца залегают, почему? Потому что масло стареет, скажем так. Его часто не меняют, меняют там в основном по регламенту 15 тысяч, естественно, в нем много осадка, сажи, копоть, вот это от бензина осадка дает. И они начинают залегать, просто-напросто закоксовываются, и все. Ну и, естественно, за радиаторами посматривайте, чтобы они не были забитыми. Это тоже одна из причин залегания колец. Далее, бензин. Бензин, естественно, мы советуем 95-й золотая середина. То есть, почему 95-й? Не потому, что он чище, а потому что, скажем так, он гораздо лучше горит и детонации, и избежать на нем больше шансов, чем на 92-м. Далее, по поводу форсунок еще раз говорю, это не перегревы. Почему их не задирают летом в жару у таксистов, там, не знаю, на газу, когда у них забитые радиаторы, кондиционеры не дуют уже, то идут, скажем так, локальные перегревы, у них нет задиров по 500 тысяч, они продают автомобили и, слава богу, ни расхода масла, ничего. Да потому что нет холодных запусков. Почему не задирают Mitsubishi моторы B11? Те же самые, что вот на Kia, на Hyundai стоят, но у них не задирают, там нет масла форсунок. Там, ну, почему их не задирают? Да потому что то же самое, там зазоры более, скажем так, нормальные, не как 1,5-2 сотки здесь, а там в 2 минимум раза больше. И вот поэтому их и не дерет. Кто-то говорит, там сверление в шатуне есть, это сверление в шатуне брызгает за один раз за поворот коленвала. А на этих моторах, да, вот в данном случае 4 прорези в шатуне, то есть они постоянно брызгают, как бы, ну... Куда там еще больше масла, я не знаю. Вот именно при холодных запусках поршень расширяется, ему деваться некуда, стирается тефлон и пошли задиры. И начинает драть эти, скажем так, цилиндры. Вот и все. Вся проблема в этом. Еще раз говорю, кто хочет поставить форсунки, не вопрос, можем поставить, но сразу предупреждаем, что расход масла будет
от этого никуда не деться. Просто-напросто кольца не будут справляться вот с этим вот количеством масла, что там будет образовываться, эти прорези будут брызгать, форсунки будут брызгать, там столько будет масла, мне кажется, больше, чем в поддоне. Куда его девать? Так, далее, обязательно меняйте воздушные фильтра, не салонные, кто-то мне писал про салонные фильтра, вообще молчу, мне это не интересно, про воздушные фильтра. Воздушные фильтра очень сильно влияют на сами цилиндры, на сам хон, снашивает моментарно, когда вот эта вот пыль, песок летит в цилиндры, попадает, естественно, начинает там все шоркать, шабаркать этим песком. Очень многие люди, сейчас вот у нас в интернете это популярно, в новые машины залазят эндоскопом, видят царапины, о, все задиры, это не задиры, это именно царапины от песка, от какого-то нагара, который от поршней падает, попадает на кольца, начинает шкрябать. Достаешь, разбираешь, когда такой автомобиль, достаешь поршень, он идеальный, вот именно сами цилиндры поцарапаны, потому что вот этим вот всем царапает. Почему раньше такого не было? Потому что смесеобразование раньше было совсем по-другому все, цилиндр сгорал, все по-другому, меньше было нагара, ну и совсем другие материалы использовались при изготовлении, скажем так, моторов. Тогда их не было. А в данных моторах любой, загляните, Toyota, Nissan, без разницы вообще, царапины эти будут, никуда от них не деться. Еще раз говорю, из-за нашего качества бензина вот это вот все дело. Плюс фильтра люди не очень часто меняют. Начинает драть. Так, ну что, по этому поводу я сказал все. Давайте будем запускать и слушать, как он работает у нас автомобиль. Первый запуск. Первый запуск. Пик. Так. Давление горит, аккумулятор горит. Ну что, пробуем. Стояла. Заработала. Какой-то компенсатор, скорее всего, один маленько не до конца поспустил. Сейчас поспустит его, и она заработает. Еще раз говорю, компенсаторы вручную спускать я вам не советую. Вы их кончите, они будут вас брякать, стучать, бремчать всяко разно. Лучше пусть вот она маленечко поперетраивала, но заработает сама. То есть он прокачается его, и он заработает. А то, что его в тесах сжимает, вы его убиваете просто-напросто. Так, ну давайте сейчас маленечко его погоняем. Бензина, кстати, мало у нас. Вот заработал. Да. Катализатора здесь уже не было. Он выбитый. И, как я понимаю, машина прошита. Уже на лямбдах подписан первый, второй. Не знаю зачем. Они разного цвета. Для чего их подписывать. Так не перепутать. Так, ну что. В принципе все. Заработал. Давайте снаружи послушаем. Какой-то все-таки один, по-моему, что-то еще не до конца. Извиняюсь, села батарейка не вовремя маленько. Так, ну что, работает ровно. Нигде ничего не брякает, не стучит, не гремчит. Сейчас будем прогревать автомобиль. Так, у нас тут антифриз уже поднагрелся. Давайте закроем крышечку, начал поддавливать. Так, все работает ровно. Сейчас прогреваем, прогазовываем, смотрим, чтобы ничего не капало, не бежало, ни сальники. Надо капитально проверять, потому что ну, эти запчасти просто убивают качество. И даже оригинальный, даже официального дилера брака много. Поэтому прогазовывать, часок сейчас погазуем, погоняем его, поднимаем, смотрим везде сухо, убеждаемся в этом, ставим решето, колесо и автомобиль выдаем. На этом, наверное, будем заканчивать. То есть цену мы сказали, пробег вы сказали, все показали, в принципе, что нужно было. Послушай, про компенсаторы я сказал, еще раз говорю, не надо сдавливать, вы убиваете их этим. Пусть они сами прокачаются на автомобиле, маленько потроить, ничего страшного в этом нет. Прогазовали там до 2500. Все заработало, и душа ваша будет спокойна, не будет они брякать у вас. Так, ну на этом заканчиваем. До новых встреч, до свидания. Обслуживайте свои автомобили вовремя и качественными материалами.